Трещат поленья, топится камин, и запах смол наполнил в зале воздух. Чай ароматный, тортик рядом с ним. Интим семейный создан очень просто. Неспешно мы вкушаем наш десерт, хотя метель сильнее за окошком. Дом защищает нас десятки лет, а я кормлю тебя умильно с ложки. Как ты меня всегда благодарим, богов за наши чувства и желания. Ах, и массаж теперь необходим, который оговорен был заранее. Я масло лью в ладони, чтоб втереть в поверхность кожи мягкой, шелковистой, надавливая силою на треть, чтобы размять натруженные мышцы. И ты мурлычешь кошечкой кис-кис. Похоже, что расслабил и понежил, но продолжаю выполнять каприз. И слышу стон впоследствии на бис. Таков обычай, и настройки те же. Подушек позже спинку потереть, взаимно смыв с партнера напряжение, приняв когда-то верное решение. Свой урожай мы пожинаем, правда ведь? Однажды мы решаем, что пойдем до самого конца через испытания и радости, но прямо и вдвоем, что укрепляет общее сознание. Бесценна верность выбору своих задач, приоритетов и стратегий. Поэтому одни в любви и неге, пока другие промолчим о них. Когда содержим умиротворение и взращиваем мудрость каждый день, осознавая, что пройдут как тень, и жизнь, и грезы, ценим отношения, в которых есть взаимность и уют. Они любовь счастливую несут.